Так, ладно, давайте я пойду оценю видео, и меня Никита там ожидает в какой-то... Ну, нам надо на экскурсию сходить в какой-то город, у нас назревает союз с городом. Вот, значит, но тут, как вы можете понять, да, ну, как бы серьезное дело сейчас, возможно, будет. Но для начала я должен вот это оценить, потому что мне скинули, сказали, очень важно. Ну, СП сосать реально. Тут, ну, по факту. Охуеть, он бы мог бы, наверное, Ладно. скинуть. Ладно. Юные друзья, сегодня мы будем слушать Атура, Пятерку, Мельшера, Джак Луни. Трек называется «Не кашляй». Вот тут что-то написано, что 18 есть вам или нет. Надеюсь, у нас 18 плюс у всех. Вот я бы у вас бы поинтересовался, если вам 18. И перед тем, как мы будем это слушать, напоминаю вам о том, что у нас есть свой телеграм-канал, куда вы можете прийти и поучаствовать. У меня есть 2 книги, которые я выложила на Литрес, и хотела бы, чтобы вы ее скачивали, читали, делились впечатлениями. Я еще думал, почему 5 минут идет реакция на 1,5-минутный клип. Помогали мне ее распространять. Ну и у Максима есть игровой канал, который тоже нужно посещать. Максиму нужно консультацию у Пятерки и Мелшера взять, чтобы... Значит, дамы и господа, разоблачение на вид видный. Я не знаю, правда это или нет, потому что я реально не понимаю, когда Игорь говорит правду, а когда нет. Но Игорь мне говорил то, что он ей задонатил на вебку, чтобы она пошла застримила, типа, с Игорем там и меня звали. Вот, короче, что-то вот вебки тут нет. Пока вы это делаете, мы слушаем эту песенку. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь шашку в треке. Нихуя у нее RGB, блин, это! Не отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил. Это типа пенис. Это типа, ну, вот эта шахта дымная, это типа пенсил. Здоровался, курил. На жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после игр данул. Кури не кашляй. Разъем. Кури не кашляй. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывала башню. Я выхожу из тумана. Шапка, типа он прилетела. Под кольца, на кольца дрепятый. От моей тяги не сойти с ума. Я уже Ладно, я поняла. понял, сейчас. Подожди. Чувак, с тобой все в порядке, в баке не жижа, а слизь. Пока ты курил пятку, я уже курил кис. Здесь винограда с пиноколадой, фарширована манго. Мечтаешь о кореянке, я хочу себе кальянку. Выпускаешь медузу, Я же закашлял. зовешь себя французом, потому что Боже мой. или паришь громко на пати, или тихонечко в патио. Ты сел деда, я, кстати, твоего батю. Кури не кашляй. Кстати, что-то она покашляла. Я вот только сейчас подметил. Под такую-то песню это, ну, вообще, ну, неуважение, я считаю. Кури не кашляй, парень, кури не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебе взрывала башню. Так, ну, пожалуйста. Да, сейчас. Да, друзья мои. Буду бы я на строке, сменил кент на тройку, чел ты хочешь ашку, Я твою мамашку. Какого хрена у нас в классе пахнет фруктами, встал, вышел, завтра с папой в школу, сука, talk to me. Йоу. Так, друзья мои. Ну, что я хочу сказать. Больше всего мне понравилась девочка. Она тут, наверное, вот это... В смысле, а я? Или Атура. Атура? Девочка. Да. Девочка. А вот самая приличная и самая симпатичная была девочка. Я прошу прощения, да, но, очевидно, самый симпатичный, при всем уважении, тут я был. Во-первых, какая прическа, какие баки топовые, цепи, блять, штаны строителя, RGB тяги, блять. Это что, шутки какие-то? Я не понимаю. Вот самая приличная и самая симпатичная была
девочка. И она вообще как бы была такой сама по себе, а мальчики были просто ужасны все. Особенно пятерка. Вот. Ну, Мельшер, конечно, был более-менее ничего. Все остальные были так все. Вот. Ну, конечно, он вам на вебку задонатил. Теперь давайте оценим. Что нам оценивать, даже не знаю. Ну да, надо дотянуть, чтобы реклама Ладно, стоит. давайте оценим. Мгм. Что у нас с текстом? С текстом у нас все А, нет. плохо, потому что я каждый раз говорю, нам что, не о чем больше читать? Мы что, настолько с вами... в общем, ну, всегда должен быть смысл. Только Ну, хоть охуенный смысл. какой-то. Ну, кури, не кашли, это не самый важный смысл. И вот что, больше не о чем песенку спеть? Так вы спойте про что-то, ну, типа, более хайповое. И вообще, каждый раз, когда вы там говорите «кури», я сразу напрягаюсь, потому что, возможно, я там что-то не поняла, но вы теперь знаете, что у нас есть народный контроль, который наказывает за плохие песенки и плохой смысл. Поэтому, прежде чем городить ерунду, думайте, о чем вы там Ладно, читаете. ладно, ну ладно. В следующий раз Поэтому будет за нормально. смысл я поставлю 5. Выше не О, могу. ну из 5. Все, заебись. Значит, по музыке. Самый разъемный бит. Ну, и музыка была так себе. Я тут недавно послушала песенку, наверное, каких-нибудь 7. Ладно, дорогие подписчики, я понял. Мне придется вам объяснить, ну, в чем вообще прикол. Просто у вас такого нету. У меня есть аудиооборудование, ну, чтобы вы поняли вообще, в чем прикол данного вот трека, да? Да, сейчас. Здравствуйте, наши. Да, здрасте. Внимание, да, вот я прошу обратить вот... Чувствую себя. Сейчас. Даже, например, вот то, что ты просто упоминаешь. Самое главное, да, это, ну, потому что надо слушать на нормальных, как бы, мониторах студийных. Это уже, допустим, для меня отвратительно. Кирилл, что с твоим голосом? Курил, я реально поздоровался. Курил, на жестком режиме, как живой не пойму. Позавтракал дымом, после и перданул. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй. Кури, не кашляй, парень, кури, не кашляй. Чтобы взрывал башню, чтобы тебя взрывала башню. Я выхожу из Ну, вы тумана. поняли? Ну, бас. Просто, ну, надо купить себе, типа, студийные мониторы, чтобы понятно было. Чтобы было понятно. Нет, вот ты пишешь хуже, вот тот, кто написал хуже, ты абсолютно не прав, потому что хуже невозможно. Так что соси. Ты не прав. Ты объебался, чел, я тебя забаню. И подумал, боже мой, какие же раньше были красивая музыка. То есть я ее слушала не просто так, а оценивала и поняла, насколько раньше музыка, хотя 70-е это тоже не моя музыка, но вот, идишь ты, какая она была красивенькая. Вот, поэтому за музыку, ну ладно, 6 поставлю. Ну, так и нормально, не, ну нормально, в принципе, нормально, да. быть. Вот, атмосферы никакой. Вот эти вот- Разъеб! Чё? Атмосфера туса, это лучший мой день в жизни был. Стримеры, блядь, рэперы, творческие личности собрались, блядь, покривлялись перед камерой, получился динамичный клип ебейший. вот эти вот мальчики, которые при девочках непонятно что, вот эти вот башни, которые прикреплялись ко всяким Все-таки она подметила, это пенсил был, да. Мельшерам или к пятеркам, Это к Мелшеру, Или это пиздец, это он придумал, это хуйня полная. еще к кому-то. Ну, в общем, короче, ужас, никакой атмосферы и вообще. Атмосфера секса. Еще пятерку и клип. Клип тоже был на 5, не выше. Итого 21. Клип как минимум на 10 был, я сегодня узнал, сколько он стоил, вот, 10. На 10 клип. Делим на 4, 5,25. Позор, а не песенка. Ну, единственное, Охуеть! что
было положительного. Это девочка и что? Блять, оцениваю это видео. Ну, в принципе, звук 9 из 10. Ведущая 10 из 10. Интересные мысли. Наверное, 9 из 10. Делим это все на 150. Блять, позора не видео. Чё за прикол? Откуда формула? Откуда формула? Где научное обоснование данной формулы? И то, что было складно. Всем пока. Чё, я просто... Еще пятерку. Еще пятерку и клип. Ага, Клип ну тоже да. был на Там пятерку, концовка. не выше. Итого 21 делим на 4, 5,25. Позор, а не песенка. Охуеть. Единственное, что было положительного, это девочка и то, что было складно. Всем пока. Ну, так, блядь, всё. Это ебейший трек. Она просто не оценила. Не оценила. Я хочу, чтобы она оценила вот это. Вот этот вот. Я держал списки твоей мамы, я как бюстгальтер. Вот это вот я хочу, чтобы она, тоже, посмотрела. Ты просто... может быть, у них мысли сходятся. Они оба мои хейтеры жесткие. Вот. Ну да, конечно, я разочарован. Мне не понравилось. Вот. Но у меня всегда есть надежда на